Мы же не можем ребенка посадить под хрустальный какой-то стеклянный колпак Конечно. и оградить Ограждать его от всего на свете. Наша задача как родителя научить ребенка этой опасности избегать. Хоспис и паллиативная помощь – это про качество жизни детей с тяжелыми, ограничивающими жизнь заболеваниями. Ольга Кошляк, врач-педиатр, сотрудник Минской областной детской клинической больницы. Главный внештатный специалист по паллиативной помощи детям под управлением по здравоохранению Миноблсполкома.